Оу! Проехал. Ура! Фу, все, спокойно. Все, что можно проебать, уже проебал. Едем спокойно. Едешь? Едешь? Ой, друг. Ну я не хотел по твоему мотоциклу ехать. Можно наступлю? Давай, выбирайся, что. Натяг не рой. Плавненько.
дебри. Отдай ногу. Куда дальше-то? Ненавижу, блядь, такие бревна, сука. Как узко-то, как. Вот такая капуска. Что-то я рано сам с собой начал говорить. Начало года. На ночь нигде не встанешь. По башке какая-нибудь березина. Сразу долбанет. Ой. Ни хрена себе. А где разметка, Разметки нету. Где-то проебали. Разметки нету. Там разметки нету. Что там, хард начинается?
Там выкат есть, да? Выкат есть? А, ну там можно остановиться. Ненавижу. Телепортировался откуда-то. Товарищ Кунцевич. Это было опасно.
Простите за мой французский. Чё-то страшно. Подожди, друг, подожди. Я, может, все-таки съеду как-то. Что-то какой-то ни хрена не лайт. Очередной раз обманули. Оу, все здесь. Никита, Стас. Когда же откроется второе дыхание, а? Все-таки первый как закрылось. Все.
ебаный лес. Даже а куда же мне? Твою ж мать-то. Туда надо ехать? Я что-то где-то заблудился, походу. Ох, ё. Живой? Встанешь сам? Хрена себе. Туда, что ли, ехать? Туда? Так, не газовать. О, отлично. Шикардос. Товарищ Кунцевич. Наверное, 10-й круг едет. Ненавижу, сука, эти деревья, блядь.
хождении с мотоциклом. Дай. Чувствую себя лесорубом, блин. Нейтралка, блядь, ловит всегда легко, когда она не нужна. Вот такие бревна я люблю. Они когда их, блядь, 13,5 штук, блядь, лежат под разными углами. Так, пропустим. Как тут можно быстро ехать? Ходьба с мотоциклом среди деревьев. Ну пиздец.
Зла не хватает, блядь. Такие препятствия. Знали полку, да? Это я дал. Можно было. Помощь нужна? Ой. Конечно. Давай. На полном приводе попробуем. А можете туда лучше назад вернуться, там нормально заехать можно. А сейчас мы с тобой здесь убьемся на оба. А что не вернешься? Вот сейчас назад скатывай. Сразу сюда вот его разворачивай. Отдохни немножко, сил наберешься, там заедешь спокойно. А здесь смотри, листва, под ней сырой грунт. Давай попробуем, конечно, мне не трудно. Но мы сейчас с тобой заебемся. Второй. Это только начало где-то. Ну, может 30% от круга, да. Ну, может 50. Хуй знает, тут все везде одинаково, я, блядь, запутался. А ты что, первый едешь? Да, блядь, без кнопки хуёво. Стой, я сейчас корень уберу. Не дает. Так, давай сейчас тормоза держи, задние переставлюсь. Так. Что, заведешь? Может, ты попробуй. Блядь, не могу нахуй никак. Не, блядь, вот лучше туда вернуться и там попробуй заехать. Там хотя бы зацеп есть. Здесь листва, все рыхлое. Там, блядь, сходу только. Сейчас просто того здесь без сил останемся оба. Ты отдохни, подумай, вернись, правда, заедешь, я тебе серьезно говорю. Не торопись, без букса, без всего. Ну, примерно то же самое, да.
здесь поехал. А сами что, не заедете? Понятно. Что-то мне кажется, там даже вчетвером не справимся. А веревка есть? А? Нет. А давай на колесо его, ставь на колеса. Ага, мы нет? так нихуя. Ну это жестко. Скользяться-то не за что. Пацаны, хуйня осталась, пацаны. Ну, блядь, она хуйня самая охуенная зато. Самая, блядь, полка еще и с корнями. Блядь, что ж веревки нет никого, а? Давай. Стой. Готовы? Раз, два. Раз, два, три. Тихо. Ногу. Все, все, отходи. Спасибо большое. Давай, тишина. Доставочку, я сейчас попадет. Раз, два, три.